Вот. Вы знаете, в чем проблема э, э, в этом самом во власти оппозиции? Да, во власти может быть где-то неэффективный менеджер. Я еще раз повторяю, Где человек не справляется, замены будут, рокировки будут соответствующие сделаны. Причем мы не ищем хороших менеджеров только в среде власти. И мы всегда говорили, глупо думать, что вот только те, кто сегодня пришли во власть, что здесь самые умные. А вот те, кто не во власти, или те, кто вообще беспартийный, да, что там только дураки. Если бы так было, что такое в партиях самые умные люди, наверное, меньше проблем у нас было. Поэтому мы расширяем поле сферу поиска. И там, где есть умные, толковые, грамотные, топовые менеджеры среди оппозиции, милости просим. Возглавляйте соответствующее направление, отрасли, мэрии, области, районы работайте. Подставляйте плечи под созидательный курс. А теперь берем позицию. Вы знаете, главная проблема позиции в следующем. Ну, с легкой руки, я не знаю, с чьей легкой руки, или с чего, э, я бы сказал, такого афористичного языка, в парламенте э, Зародилась фраза, которая сейчас, по крайней мере, если ее не знают люди, которые далеки от политики, то тех, кто более-менее интересуется, а вы точно и знаете, слово ⁇ тушка ⁇ Ну, что такое тушка, вы наверное знаете. знаете да? Каждый из вас, скажет, я просто более так э, пространно, скажу, что это тот человек, который баллотировался по спискам одной партии, и за которой люди голосовали, ее идентифицировали с этой политической силой, поэтому голосовали за него. Предел парламент поработал, смотрит, что дальше до государственной кормушки в мантии этой партии будет тяжелее добраться. Он быстро перескочил в другую политическую силу. Правильно я сказал или нет? Правильно, да? да это прав, это, прав, прав, правильно. Это, это, это правильно. Теперь смотрим я дальше. Теперь это правильно. Это прав, правильно сказали, что это так и есть, да. А теперь смотрим дальше. Берем наши. Мы не будем говорить там о а, а, Иваненко, Петренко. Я не буду персонифицировать сейчас. Мы не будем говорить о простых смертных. Мы берем лидеров оппозиционных партий. Где был лидер фронта ЗМИН? В какой, я не персонифицирую. В какой партии он вошел в парламент? В нашей Украине. Кто лидером партии был? Ющенко. Где сейчас лидер партии ЗМИН? Атажный рейтинговая партия. Перескочил. Таким образом, во главе одной из политических оппозиционных сил стоит кто? Тушка. Тушка. А как же назвать? Это ж Тушка. По-другому их не назовешь. Смотрим дальше. Молодая, симпатичная, красивая. Юлия Тимошенко призывает, чтобы были все вместе, чтобы оппозиция была единая. Был один список. Выходит, образует партию. Как ее назвать по-другому? Тушка. Тушка. И я мог по пальцам перечислять следующих. То есть, иными словами, болезнь наших, нашей оппозиции состоит в том, что во главе оппозиционных партий стоят тушки. Вы вдумайтесь, тушки. Кого же эти тушки понабирают в списке по округам? Тушканчиков. У нас будет не оппозиция, а тушканат какой-то. Ну, рыба-то гниет с головы. Если тушка возглавила, если тушка возглавила партию, то, естественно, тушек понабирает. Да. Это тушканат будет, а не оппозиция. Вот это самая главная болезнь оппозиции, что во главе сегодняшней оппозиции стоят тушки. И пока будут тушки во главе оппозиции, никогда в них не будет единства. Да. А я возвращаюсь к силе Европы. Сила демократической Европы стоит в том, что есть сильное государство, поскольку есть сильная и цельная демократическая власть, а сильная демократическая власть, поскольку есть сильная демократическая оппозиция. Там тушек нет. Вот надо лечить. Поэтому, чтобы вы лечили, я обращаюсь к вам, а мы заинтересованы, я чувствую, мы будем сильнее тогда. Ну и как спортсмен знаю, приятно побеждать, когда сильный рядом. Вот когда ты в сильной борьбе, в сильной конкуренции, ты выигрываешь, тогда ну, совершенно другое чувство от победы. А когда, ну, условно говоря, вот мы здесь несколько симпатичных женщин, основная масса мужчин. Ну, если бы приехал бы Кличко, и каждый из нас вышел на риск Кличко, это было бы интересно. Он бы нас одним шалабаном, так сказать, сбил бы да все. Красота была победа, и, и, и в кличка не было. Это самое не было абсолютно, ну, этого, я бы сказал, чувства, что вот он выиграл. Ну, это неравная, неравная конкуренция. Поэтому мы хотим, чтобы э, сильная была оппозиция. Сильная. Поэтому боритесь с тушками, лидерами партии. Вы корчеваете. Не с теми тушками, которые входят там простые смертные. А вот с этими. Вот это главное, главное, это оппозиция. Ну и возвращаясь к этому году, я хочу сказать, что выборы пройдут. Но в то же время я хочу сказать огромное спасибо, я завершаю последний тезис, огромное спасибо оппозиции. Почему? Поскольку, к сожалению, я начал вот с примера разговора с американцами, что, к сожалению, отличие нашей позиции от американской состоит в том, от европейской, что там патриоты при власти. В чем отличие? Мне приходилось, я уже рассказывал, дискутировать с американскими сенаторами под крышей Капитолия в Америке. В чем отличие у них? У них дискуссии очень страшные идут, там серьезные. Но самое главное, когда американский сенатор выезжает за пределами страны, он партийный билет оставляет дома. А за рубеж он выезжает, как гражданин Америки. Уже все будто республиканец, будто демократ, выезжает за рубеж гражданин Америки. Выезжает патриот, который защищает свою страну, репутацию, имидж страны, имидж власти президента. А у нас, к сожалению, когда выезжают, еще здесь может ходить без партийного билета. А как только за границу, портбилет в карман, и едет за границу не гражданин Украины, а член Батьковщины, член там фронта змин и прочее, прочее, прочее. Вот в чем отличие. Это самое главное. Вы научите политиков, чтобы выезжая за пределы страны, портбилеты оставляли здесь. Вот здесь можно с портбилетом дискутировать. А за границей с паспортом гражданина Украины. И пока мы будем выезжать с партбилетами за границу, страны не будет нормальной. Никогда не будет. Да. Вот ключевое. А для этого должны прийти патриоты к власти патриоты, а не тушки. Ну, это многое зависит от того, от средств массовой информации, от того, как вы доведете, расскажете, объясните это людям. Ну и э, я в то же время, я хочу сказать огромное спасибо оппозиции, что в одном моменте она действительно спасла репутацию страны. Я говорю искренне. И репутацию ими страны. Я имею в виду закон о выборах. Ведь когда закон о выборах принимался, то целый год муссировали тему, и внутри страны, и закладывали э, э, в уста европейских политиков позицию наших оппонентов в части того, что закон о выборах, он будет разработан с перекосом в сторону власти, преференции власти будут даны, и так дальше, и так дальше, и так дальше. Для нас имидж страны самый главный. Поэтому для того, чтобы не дать возможность испачкать страну, для того, чтобы не отсечь возможность грязных спекуляций из извне, изнутри, мы на, на финальной стадии подготовки закона о выборах отдали этот закон оппозиции и сказали: берите, Арсений Петрович, берите, кто там еще там господин Турчинов, дорабатывайте. Какие вы измены внесете, мы проголосуем. Все, что они хотели, они внесли в закон о выборах. Зал проголосовал 366 голосов. Все проголосовали, все. И сегодня. Самые, я бы сказал, яркие пропагандисты честности, объективности, прозрачности этого закона, который создаст, я бы сказал, равные условия политической конкуренции на выборном рынке Украины, являются, прежде всего, представители оппозиции. Они это рассказывают везде: и за рубежом, и внутри страны, и так дальше. Я, когда слушаю Арсения Петровича ценюка аж плакать хочется, да. как он рассказывает, какой хороший...